людей? На тебя нет. Ну, на меня это можно. На что тебе будь здорова? За падение, спасибо. Не знаю, у меня горло чешется. Что у тебя? А я вообще 3 львят хочу, если что. Кого хочешь? 3 львят. Будь здорова. Это что такое? Это 3 ребенка. А, будь Я здоров. Алла. Будь здорова. Да что? Будь здорова. Ань, встань, выйди, это на тебя. 5, пошел. Будь здорова. 6. Чё ты убегаешь, блядь? Сейчас, подожди.